Военно-политический аналитик у нас в гостях. Здравствуйте, Дмитрий. Добрый день. Давайте начнем с того, почему так важно, необходимо и целесообразно и неотвратно разрушение Керченского моста. Начнем мы с того, что сама конструкция Керченского моста не предполагает проход небольшой грузных э, плав средств. То есть речь идет о том, что это фактически де юра де факто Российская Федерация пытается закрепить за собой акваторию Азовского моря. Про это надо говорить в первую очередь. И на этом надо настаивать. Экономическая составляющая от данного вопроса, это уже речь второстепенная. Первое, на чем следует, на мой взгляд, акцентировать внимание, это как раз на том, что Российская Федерация одной из целей так называемой специальной военной операции ставила захват прибрежных территорий Украины Азовского моря, то есть превращение Азовского моря во внутреннее море Российской Федерации. И я объясню: порты Мариуполь и Бердянск в отличие от российских портов на Азовском море это глубоководные порты, соответственно, позволяют улучшить возможности э, э, экспортно-импортных операций. И кроме этого следует говорить и о том, что данный характер строительства, речь идет о строительстве Керченского моста, является, кроме экономической, военной составляющей, еще и идеологической составляющей Российской империи. То есть таким образом Российская Федерация пытается закрепить за собой не только статус аннексированных Азовских вод, но и, соответственно, статус оккупированного Крыма. То есть показать тот факт, что Крым по мнению российской власти, является неотъемлемым субъектом Российской Федерации. Более того, подобные капиталовложения в развитие инфраструктуры полуострова свидетельствуют о том, что Россия здесь незыблема и на их взгляд надолго. Но как практика свидетельствует усилиями украинского разведсообщества, в первую очередь Главного управления разведки Министерства обороны Крымский мозг является потенциальной законной целью украинской стороны. И еще раз подчеркну, законной целью. Дело в том, что Керченский либо Крымский мост э, используется в основном именно для осуществления логистики оккупационной армии. Речь идет даже не об обеспечении российского контингента, расположенного на территории полуострова. Через Керченский мост идут основные военные грузы для нужд российской группировки, сосредоточенной на оккупированных территориях Херсонской области и, соответственно, Запорожской. Поэтому уничтожение либо демонтаж Керченского моста, моста языня, это, соответственно, и решительный шаг в моменте деоккупации украинских территорий Запорожской и Херсонской области и, соответственно, деоккупации Крыма. Значение Керченского моста возросло резко после успешных операций Главного управления разведки Министерства обороны, которые с помощью морских беспилотников ви 5 либо потопили, либо серьезно повредили порядка восьми больших десантных кораблей Российской Федерации с помощью которых последние пытались осуществить параллельную логистику с районов Российской Федерации, непосредственно как на территории оккупированного Крыма, так и, соответственно, Азовское побережье. Как видим, планы российского командования, благодаря успешной деятельности Главного управления разведки Министерства обороны, фактически были сведены на нет. И теперь еще об Азовском море. Соответственно, Российская Федерация пытается использовать и фактор наличия межгосударственных соглашений об использовании Азовского моря. Речь идет о так называемых Тузлинских соглашениях между Российской Федерацией и Украиной, которые дали, кстати, вот толчок фактически к тому, что Российская Федерация имела на законных основаниях возможность блокирования прохода иностранных, и военных, и в первую очередь, военных судов. Речь идет о том, что согласно данного договора, который был подписан предыдущей власти, соответственно, после Тузлинских событий, а это откровенно пророссийское было правительство Украины, без согласия одной из сторон, соответственно, Российской Федерации, проход судов военно-морского флота стран НАТО был фактически заблокирован. Это не дало возможности Украине использовать полностью потенциал для защиты и Азовского побережья, и, соответственно, осуществления свободного судноплавания, как в Азовском, так и, соответственно, в Черных морях. И плюс, соответственно, аналогично статус Керченского залива. Но даже по тем фото, которые вы демонстрируете, видно прекрасно работу украинской стороны, которая сейчас вводит на нет фактически усилия Российской Федерации по защите незаконной постройки. На данный момент Российская Федерация проводит комплексный характер инженерных работ по защите Керченского моста. Речь идет как об элементах так называемой активной защиты, так и, соответственно, пассивной. Активная защита, мы все помним, это, соответственно, и малые э, э, бронированные катера, опять-таки, успешно утилизируемые украинскими вооруженными силами, плюс системы ПВО и вот те баржи, э, которые Российская Федерация пыталась поставить вдоль всех пролетов Керченского моста с целью предотвращения по нему ударов украинских беков, беспилотных экипажей. Как видим, вмешалась тогда и природа, и, соответственно, силы обороны Украины. Данные баши либо разметала, либо они показали полную неэффективность. На данный момент Российская Федерация пытается защитить незаконную постройку, фактически создавая инженерные сооружения, то есть вдоль всех пролетов, это еще дополнительные конструкции, которые должны будут, по мнению россиян, взять на себя основной удар украинских беспилотников. Ну, версия, как мы видим, фантастическая и малореализуемая с учетом, я еще раз подчеркну, успешных действий украинских специальных служб. Мы еще обязательно вернемся к действиям украинских специальных служб, но вы упомянули Тузлу, и совершенно справедливо, на временно оккупированном России острове Тузла возле Керченского моста устанавливают новые средства противовоздушной обороны. Речь идет о зенитно-ракетных комплексах «Панцирь С-1М». Их устанавливают на специальные металлические башни-трансформеры. Высота башен 30-35 метров. Как сообщают в Центре журналистских расследований, всего Россия планирует установить около 10 подобных башен. Их монтаж уже начался. Как мы все помним, Дмитрий, название острова Тузла на весь мир прозвучало в 2003 году. Вы упомянули о тех событиях, о попытке фактической оккупации этого небольшого крошечного острова. Это был первый срок президентства Владимира Путина. Неужели уже тогда в его больном сознании и в сознании его ближайших помощников были вот эти все реализованные сейчас планы? Более того, я хотел бы отметить, что еще до Путина вынашивались планы аннексии украинских территорий, соответственно Крыма и оккупации востока Украины. Речь идет о том, что еще во времена Советского Союза существования той еще Советской империи вышло произведение. Представьте себе лауреата Нобелевской премии Александра Солженицына. Узника, кстати, сталинских лагерей, которого показывали чуть ли не честью и совестью российской нации, изгнанником, голосом правды. Так вот, в данном произведении как обустроить Россию, еще во времена Советского Союза впервые прозвучал такой термин, как Новороссия. И впервые были озвучены территориальные претензии к возможному независимому украинскому государству. Тогда еще во времена Советского Союза создавались предпосылки к возможным территориальным претензиям и, соответственно, вооруженному конфликту с Украиной в моменте как раз передела территорий. Причем Солженицын настаивал на том, что Российской Федерации должны в случае обретения Украины независимости и полного суверенитета от Российской Федерации отойти, соответственно, автономная республика Крым, которую он считал якобы незаконно включенной в состав Украины, и, соответственно, территории юго-востока нашей страны. Представьте себе, спецслужбы еще Советского Союза на момент развала Советской империи вынашивали подобные планы, то есть использовали ту ленинскую тактику, когда этнические территории одной, одной, одного государства передавались, соответственно, другому государству, так называемым Советским Республикам. Вспомните то количество межнациональных конфликтов на бывшем постсоветском пространстве. Поэтому вот это ответ на вопрос. А Путин, как, соответственно, выходец из э, спецслужбы еще Советского Союза, наследников Дзержинского, не мог не знать подобных планов своего руководства. И первое, что он сделал, это он попытался фактически осуществить еще в 2003 году военно-политическое давление на украинское руководство с целью территориальных, соответственно, уступок со стороны Украины. И давайте вспомним те события, которые происходили на территории украинского Крыма после обретения Украины независимости основные усилия российских спецслужб были направлены на раскачивание ситуации, причем создание как межнациональных конфликтов между крымскими татарами и, соответственно, российско-говорящим местным населением, так и создание откровенных пророссийских партий. Вы помните самопровозглашенного президента Крыма Мешкова, который требовал, соответственно, не то, что даже особого статуса Крыма, а, соответственно, присоединения данных территорий к Российской Федерации. Поэтому тузлинские события были даже не первым звонком. Это был первый четкий сигнал. Звонки прозвучали, еще раз подчеркну, в моменте, к сожалению, предоставления украинской власти автономии Крымской Республики. Тогда не зави, мы пошли фактически на нарушение самой украинской э, конституции. Мы унитарное государство. Как может в условиях унитарного государства существовать автономная республика Крым? Вот это была стратегическая ошибка тогдашнего украинского руководства, которое, к сожалению, пошло под... на момент давления со стороны Российской Федерации. Благодарю вас, Дмитрий. Такой вышел у нас разговор вглубь истории. Я думаю, это очень важно, понимать предпосылки и, и а, корни всего, что сейчас происходит. Ну а м, то, что в арбитраже Гаги рассматривается украинский иск о демонтаже Керченского моста, мы будем следить за этим процессом и надеюсь, что это тоже поможет а, восторжествовать справедливости. Спасибо вам, Дмитрий, за это интервью. Дмитрий Снегирев, военно-политический аналитик, был гостем а, этой части эфира.